Привет. Короче, приехал сегодня на Кинель, в районе Усть-Кинельского. Раза 3 здесь удачно ловили окуня хорошего. Вон там дальше был пойман судак, был пойман берж, щучка. Ну, все небольшие, да килошные. Не я поймал. Вот. Сегодня, короче, затарился тюлькой, затарился бессмертником, пару карасиков купил. Вот. Так, сейчас дойду, покажу. Окуней всех переловили мы, по-моему. Вот здесь вот ловили. Вот тут классное место. Самые первые разы вот здесь хорошо ловилось. Сегодня, короче, буду пробовать на живца ловить. Здесь вот яма. Метров 8, наверное. Не меньше. Так что так. Приехал, время уже 4-й час. Ну, буду что-нибудь пробовать изобразить. Пошел собираться. Так, вот тут наши живцы живые, карасики-бессмертники. Пошел занимать место. Первый есть. Ловись судак большой и маленький. Все, рыбалка понеслась. Ждем. Пока соберу отводной, микроджиговый покидаю. До заката еще, наверное, часа полтора-два. Так что пару окуньков можно поймать. Можно не поймать. Открываю секрет для всех многочисленных моих 7 подписчиков. Экспериментальным путем, чтобы не запутывалось, удобно ловилось, удобно забрасывалось, пришел к такому монтажу для ловли окуня. Оливка 10 грамм на основную леску одел. Дальше стопорок. Так. Чтобы об карабин не перетиралась леска. Потом карабинчик. Так. Дальше, как на отводной, достаточно длинный кусочек лески. Так, и маленький офсетничек.
Теперь самый главный, самый секретный секрет. Когда окунь клевать не хочет вообще, на обычные наживки там всякие, берется наживка самая маленькая. Например, вот такой рачок. Прям маленький. Или какая-нибудь кракозябра. Короче, что найдется. Чем форма непонятнее, тем лучше. На сетник одел. И самый страшный секрет — это вот аттрактант. Мажем наживку. Пахнет какими-то рыбами, не знаю, кормом кошачьим, чем-то таким. Может быть, конечно, уже и кажется, но с этим делом клюет намного лучше, чаще и качественнее. Вот, в итоге вот такой монтаж. Все, можно ловить. Первый заброс на сегодня. Ну вот, с первого заброса вполне хорошая съедобная окунишка. Вот так вот мы тут и ловим уже 3 или 4 дня. Рак, окунь. Все просто. Продолжение эксперимента. Заброс номер 2. Живец. Но тем не менее, любой окунь ловится, хоть мелкий, хоть крупный. Скучать не придется.
Вот такой малыш клюнул. Отпустить, наверное, не очень получится. Заглотил прям. Вот что мы изловили. Сейчас будем спасать, наверное. Не. Крючок, если только спасай. Попробуй оттуда. Что-то ему, наверное, хреново совсем. А у тебя есть еще эти колокольчики? Да. Колокольчики, светлячки есть. Эти. Что, думаешь, живой? Ну, хрен знает, короче, у него маленько это Кишки вылезли? через рот, да. Может, отойдет? Нет. Ты уже одного так выложил. Он умер. Нет, смотри там. Эх, ёптую. Вон он уходит. Берж. Или судачок. Ну судак, ладно, не жалко. Вон он. Вижу. Не спеша идет. А? Вон, пошел.